Ребята, вам интересно, кто сегодня победит? Да! да мне очень. очень интересно? Да. Но нам также было сегодня интересно, кто же у нас сегодня будет победителем. И для нас был очень большой сюрприз. На сегодняшний день победили одни мальчики. Кричать, Тишина. Мальчики И как вы думаете, у нас сегодня четыре комнаты победителей. Поэтому мы сейчас просим выйти в 310 блок, две комнаты. Это ведь первый отряд. Что вы думали? Это хлопчики первого отряда. А знаете, кто их не наставник? Они со мной поделятся обязательно, я думаю. Ребята, ну так как вы знаете, что у нас э, Митрофан и не кифар, только две игрушки, да? Поэтому мы не можем их разделить среди четырех э, комнат. Поэтому мы еще попросим вынести одну, один такой подарочек. Дополнительный бонус, наверное, на приз какой-то. Да, просим мальчика зайти на сцену. Хлопчики, а ну-ка на сцену, а ну на сцену быстренько. Это два блока, да? Я... Это один целый блок из моего отряда. 310 Это лучшие хлопчики в нашем лагере. Представляете, как они аппаратуру носят, вы бы только видели. Мускул там. Будем по порядку, наверное, да? Не сразу четыре, а начнем с двоих. Попросим, пусть они откроют. Yes. Да, я не советую заходить вам в 310 комнату. Там требуется серьезный ну, реакций. Подождите, и убор, подождите. Конечно. Хорошо, покажите всем, что, вы, что у вас за подарок. Ребятки, вы поняли, да? Кто хочет еще такое поощрение? Да? У вас пожалуйста. что, в комнате нету веников? <связывая> <связывая> так, мы попросим ребят забрать свою коробочку вместе с, с упаковочкой. Юра, Юра, Ю, порт, Юра пожалуйста. или там едва, вот это меньше. И я думаю, вам интересно, что, что же эти мальчики получили. <плес> да? Ну попросим, пусть они покажут. <реклама> Ого, ссылок по подароке. Ну и я, я думаю, с уверенностью я отдаю одним одну игрушку. Нет. В этот раз Вы представляете, пятый отряд, уже второй день подряд. Получает игрушку. Отличненько. Второй лучший тоже. Так, первый отряд, особенно 310. В следующий раз я жду от вас. Миш. В подарках. Да! У нас в подарках долгожданная сладкая водичка и кукурузные палочки. А хотите узнать, кто получает этот подарок? И за что? Помните, какой у нас сегодня день? День единства, да? Все помнят, как мы заходили в столовую. А хотите узнать, кто получает приз? Кто получает этот приз четвертый отряд, самый маленький у нас. Поаплодируем Молодцы, самым маленьким. Выходите сюда. Делить будут наставники после служения. Да, так это наставникам. И еще один у нас сюрприз есть. Это мы не объявляли заранее. Но мы так заметили, что на протяжении этих четырех дней у нас есть отряд, который вовремя все вместе, самые первые, заходит куда? В столовую. На завтрак, обед и ужин. И этот отряд у нас третий. Просим третий отряд получить свой приз. Держите. Это на весь отряд. Вы заметили, наша администрация, ну просто все подмечает. Самые лучшие, самые худшие комнаты, самые быстрые. Наверное, дядя Валик скоро будет самым сильным давать. Ну, я знаю, кто в нашем лагере самый сильный. Это та же 310-я комната. Но вот уже приближается 8 часов наше служение подбегает к своему концу. И как обычно, как мы начинаем молитвой, так мы и заканчиваем молитвой.

а, а, давай, давай, а я отведу А О, бред, добры, я туда. А <свистак> <Артём, Артём, свистак> я отведу туда. А я я туда. А я отведу туда. А я я отведу туда. А я

Yeah, i Загін радий вітати вас. Ми хочемо вам сказати, що Бог любить вас. Ми любимо вас. Ми разом з вами радіємо цьому дню і хочемо разом з вами дякувати Богу за Його милості до нас і славити Його. Перша наша пісня «Вся земля так довго на цей день чекала. Можна на сходинках, кататися не можна. Це небезпечно для вашого життя. Будьте обережні. І будьте обережні. наши разыбираем, мы всегда слушаться наших наставников, чтобы не было у нас прикрушений. среди лета. Хотя такого не может быть, но у нее на голове такое случилось. Называется Ночные фонарики. Вторая прическа называется «Девочка за вечерей». Маленькая девочка называется. Большая стирка. Четвертая прикольные узелки. Пятая э, мир и война. А Владик нам свою прическу сам представит. Она называется Ночь в кур... Ми дякуємо з третьому отряду. Там вже видно, можна і так договоритися. Маріна показує... Маріна показує нам причому. Коли я в лагері, то скучно нікому не буде. Віра наша показує прическу олефірівське Рококо. А Олі вже, мабуть, всі догадалися. <плес> Правильно. <плес> І нарешті останній наш отряд п'ятий. <плес> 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 ну, виходьте. Первая прическа у нас групповая. В ней участвует двойка. Прошу продемонстрировать. Пройдитесь, повернитесь. Прическа называется Микс-мажоры. Следующая прическа, пожалуйста, представьте. Лена представляет нам прическу, прошу заметить, контраст цветов. Прическа называется Карамболь. И Оксана представляет третью прическу. Пожалуйста, прошу продемонстрируем Повернись, да. Прическа называется Вояж. А ну-ка, Спиша поклопала. Умеете чинить? Багато, вони всі були дуже класні. Тимошенко! Тимошенко! Тимошенко, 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 Тимошенко. Тимошенко. Ну, добре, за Тімашенко ми дамо приз з Ріхівській сімпатії, тільки пізніше. Добре? Завтра ми дамо і приз з ріхській сімпатії за те, що нам так сподобалася дуже сильно. Ви її самі вибрали, так? Так! Да. Отже, п'ять значить, які вибрали наші ж.